За Данчику и Куприянова. За обоих, да? За обоих. Вы считаете, вот конкретно вот эти два кандидата? Ну да, я их давно знаю, лично даже знаю, и много лет даже под их руководством работал, поэтому я думаю, что они достойные кандидаты. Проголосовала я за Данчикову Галину Иннокентьевну и за Куприянова. Ну, он как бы, ну, за него, что он помогает пенсионерам. Екі кандидатка ким болла, оны тоғы кимнен талдыгытый? Ото Данчикова Галина Иннокентьевна. Ото кини опыттақ оба. Үлехит, онна элбәқсы манна сақабыт сиргер үшіге элбәғын орды. Олихин Госдумаға тиен өссі тұрорсу ден эренен тұрамын қоғыстар. Проголосовали за Галину Иннокентьевну Данчикову. Мы считаем, что это профессионал, великая труженица, очень на нее надеемся. Думаем, что принесет большую пользу республике. Я проголосовала за Галину Иннокентьевну Данчикову, потому что знаю, что у нее есть реальные конкретные дела. Да, ее некоторые критикуют, что она неблагословна, что она, значит, мало себя пиарит и так далее. Так это же нормальный, скромный человек. Проголосовала я и за Юрия Степановича Куприянова, ну и, конечно же, за нашего Александра Сысоева. Я надеюсь со временем, что Саша получится достойный такой лидер, который будет возглавлять и молодежное движение. Пришел проголосовать, показать свою, так сказать, активную позицию в жизни. Мы от этих выборов, я думаю, тоже много будет зависеть от будущих. Подход обеспечивает максимальную открытость, доступность и приближенность к населению, потому как все кандидаты в обязательном порядке принимали участие в дебатах, выявляли таким образом, общаясь с населением, наиболее актуальные и острые вопросы. Такой подход выявляет по-настоящему сильных и эффективных лидеров, которые достойно будут представлять и защищать наши интересы, интересы республики. За Куприянова Юрия Степановича, потому что мы были здесь на предвыборной акции, сдали его программу, она нас устраивает, искренне надеемся на то, что будет построено общежитие для студентов училища в хорошем месте.